все красиво, вся листва зеленая, и солнце светит в небе голубом, и вся природа воодушевленная каким-то нереально дивным сном. Трава ковром пушистым расстилается, над ней кружатся тихо мотыльки, и день с росы прозрачной начинается, рассыпанной в траве, как огоньки. И воздух чист, и свежесть первозданная, и каждый звук отчетливо звучит. Прохлада утра не совсем желанная, нам души летним холодом бодрит. И радость та, что утром просыпается, нам помогает этот день прожить. И целый мир от радости меняется, стараясь удовольствие продлить. Как все красиво и светло, и зелено, и каждый цвет неповторимо чист, и заполняет красота уверенно собою все вокруг и эту жизнь. Она во всем простая и привычная, в ней сразу все, и радость, и полет. Порой такая нереалистичная, которой так порой недостает. Как все красиво, все неповторимое, природа вся как будто расцвела, ни с чем на этом свете несравнимая, чиста, нежна, красиво и мило. В природе много есть, что нам не нравится, но как она бывает хороша. Природа несравненная красавица, и в ней живая, чуткая душа.